<решит> Здрасте. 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 Я пошла. Пожалуйста, меня. А я уже у второй подход. <связь> На видео с ним. Так. Конечно. То есть в настоящий момент записывают журналистов вне напечатанного списка. То есть составляют дополнительный список. А мне говорили, что аккредитация только по отпечатанному списку. Искали меня там.

Я всю життя намагався вивчитися, але вистачить на кричі. Треба, щоб людину сюди приводив той, хто її запустив. Ну, нем не якщо немає відповідальної особи, яка прийняла на себе відповідальність за людину, яка не зареєстрована, то <постави> ця людина тут зараз не зареєструється, вона має попратися тим, <постави> хто її, а, за нею поручується. Чекайте, коли ми вже поїдемо. Ви просто нього, мабуть, не пустить нікуди. Я не сподіваюся, що буде з проїждженням.

я вас вот, не могу, мне приказано в вас не А что значит приказано? Что Смотрите, вы... вот вы уже как бы обманывали да. журналиста. Вы говорили, да, что у да, да. меня нету списка. Да, да, да. Здесь Конечно, у вас да. дополнительный список. Да, Кто я... вам мог приказать? Зарегистрируйте, пожалуйста, журналиста да, медиагруппа да, «Адвокат да, консалтинг», всеукраинская да, да, юридическая да, газета да, а, да. в электронной форме. В да, заявке да, выслано да, даже да, номер регистрационного да, государственного свидетельства. Пожалуйста, зарегистрируйте и не препятствуйте моей журналистской деятельности. Прошу вас. Да, подходите да. сюда. Ребят, Нет, так вот, вот я уже подошел, мы в порядке очереди. Уже имеете... В смысле? Да, можете... ну, давай если я, я сейчас еще Бородавка ведома у нас. Угу, журналист. Провокатор. Ну, ну зачем вы так панели? Ну, ну, правда. Ну, что... это не ну, вот, вот правда. Вот здесь устроили не, провокацию. сигарету. Да. Он исправляется. Нет, он исправляется. Я просто санаторий пик, так что мы на модуле. Нет, сразу же я. А их можно не распустывать. Я тебе на списках, выясни, как он был. Наблюдай, что я к вам ищу. Ну вот, кто? нет, кто? Ну, вынос. Я еще посмотрела. Я не сколь, что ж. Подождите, девушку отпущу. Шкура и Светлана, да? Так, страшный правильный Еще раз, пожалуйста, зарегистрируйте журналиста. Я, к не могу ну что значит, к сожалению? Ну, а знаете, кто конкретно вам давал указания? Скажите, пожалуйста. Я, я, я сама сама себе дай дай. Ну, Казань, ну в смысле, а на каком основании вы мне можете у меня отказать? Основание... Какое? Просто вы мне не нравитесь. В смысле? А это вы сейчас на камеру заявляете? А почему я вам не нравлюсь? Вы можете ваше имя и отчество сказать? Я Бородавка Андрей Григорьевич. Представьтесь, пожалуйста. Вы. Ирина Вячеславовна, Ирина Вячеславовна, зарегистрируйте, пожалуйста. Меня. Не могу. Почему? У меня четыре очистки, которые записались. В смысле, вы людей записываете в список. Это люди, которые наверняка, вот это Сергей Ермаков, известный журналист. Сергей, а вы в электронной форме подавали заявку? А, и в электронную, и в бумажной. Вот и я тоже так, ну, ага. только не в бумажной.

да тут будут, приезжай, посмотрим. Не знаю, смотри пока. Ну вообще по плану в 12.30, но пока здесь регистрация продолжается. Мне здесь отказывают в регистрации, нарушают. Да, на полевику я уже, ну, новость дам, но я все-таки хочу зубр дождаться. Уже мне из политики звонили, уже как бы люди новость записали. Но я просто попросил пока ее еще не выставлять. Вот, просто с дополнениями. Я да? Киев, Киев. А вы кто? Да, вы можете да, договориться Сейчас мы регистрируем людей, которые есть в списке, а визитчиком да, людей, да, которые да. есть Давайте я вас буду пока шукать и бить Ирина Ильична, пожалуйста, я, зарегистрируйте да, журналиста. Да рассказывайте. журналиста. да, рассказывайте. Да. Мы я не организатор. Да. И даже да. да. Вы же мне сказали, они что они вы не стоило. хотите лично, потому что да. я вам да. не нравлюсь. Ага, я, я понял, шутка. Я Хорошо. Попрошу. Значит, я не организатор. Я не да. координатор. Меня Сейчас, помощь. вот к вам подходят, подходят журналисты, предъявляют свои удостоверения. Люди даже не заполняли электронной Потому формы. Вы их регистрируете. Пропустили. Так и меня пропустили, я тоже здесь. Да. Что значит, а вот люди не заполняли даже электронной формы. А что там дали будет присутнюю? Дайте мне. А давайте попущай в другую людям А номер секции, вы знаете, я вы Ирина Вячеславов, пожалуйста, зарегистрируйте. Я не могу. Вот смотрите, мне человек пропускает. Кого пропускает, а вы ребята. Так подождите, меня пропустили, я здесь нахожусь. Вы видите? это? Нет, вот видите здесь, что происходит. Обращайтесь к регистраторам. Вы мешаете им работать? Я не, Я не мешаю работать. Это Вы мне, препятствует не журналистской не моей деятельности. Понимаете? Я уже обратился, зовите еще раз, организаторов. Зубар не могут дозвониться. Зубар не могут дозвониться. Пожалуйста, зарегистрируйтесь. Журналисты медиагруппы, адвокат консалтинг, Вардавка Андрей Григорьевич. Сейчас издание, всеукраинское, зарегистрировано. Ну. А кто мне? А на каких основаниях Но ну, вот Этим людям организаторы говорят, что значит подойдите. Известный человек. Подойдут организаторы.

Продолжение следует.